Так, всем здравствуйте. Сегодня у нас снова костерок. Лучшие дни лета, в самом-то деле. Сегодня 29 июня. Я там жарю эти ножки куриные. Вот. Про что хотелось бы сказать. В самом-то деле, сегодня у нас были такие немножко жаркие дискуссии там, в том числе, кстати, с профессором, доктором юридических наук, специалистом по международному праву. Ну, как бы, в самом-то деле дискуссии прям такие интересные, потому что стороны такие очень разные. Ну, так вот. Ну, я, например, там объяснял темы про ЧВК «Вагнер», которые в прошлом году как-то так вот, как сказать-то, прям как-то очень ощутимо выступили. Все у нас там был спор, например, про профессор уважаемый говорил, что это было выступление против власти, а я, например, говорил, что нет, что это, вообще говоря, был конфликт, просто конфликт с Минобороны именно, с Шойгу и с Герасимовым. То есть, как бы, и там этот начальник штаба, по-моему, был. Вот. Как бы, ну, здесь видите, как можно же по-разному все интерпретировать и поворачивать. Вот с точки зрения какой-то вот формальной такой логики, да, можно посмотреть и сказать, да, Министерство обороны, это же государство. Вот. То есть, если ты против него выступил, значит, ты выступил против государства. Так, а давайте другое там. Министерство здравоохранения тоже государство? Или что, как оно у нас там называется? Миноборнауки, например. И что, если я против него выступаю, если оно мне не нравится, я тоже против государства, что ли, или что? Вот вопрос такой вот. Давайте на аналогичных примерах как-то дербанить эту штуку. Потому что вот это искажение смыслов, так сказать, поворачивание в нужную сторону, ну, такой прием еще тот. Потому что по факту был конфликт не с государством. И ни разу я не слышал, чтобы тот же самый Пригожин что-то говорил против Путина. Вот против государства, против Путина. Поэтому, как бы, ну, давайте это, ну, как сказать-то, не путать котлеты с мухами. Вот. Дальше. Все-таки это был конфликт с Минобороны именно, потому что как раз ЧВК «Вагнер» и Пригожин, они занимали такую радикальную, жесткую позицию, что надо давить по фронтам, надо там эффективная работа. У них было хорошее обеспечение финансовое, да, они получали больше, чем другие бойцы сводок. Они жили вот смертью это были особые штурмовые отряды, вообще говоря. Более того, я, допустим, там объяснял, что в самом деле ошибка с ЧВК «Вагнер» была совершена в самом начале, когда они зашли в спецоперацию. То есть нужно было с самого начала все-таки как-то их подчинять Минобороны. А не вот так вот сначала их запустить туда, создать им образ героев. Потому что, ну, они сами, конечно, с одной стороны создавали себе образ героев своими эффективными действиями боевыми. Но и СМИ тоже их раскручивали в самом-то деле. Это в самом деле важно было и для нашей армии. То есть это какая-то такая вот идеологическая поддержка. И поэтому так, там дискотека. Я начал рассказывать, и там заиграла дискотека на корабле, который там стоит. Давайте я вам покажу его. Вон там такой кораблик. Вот он прям по центру. Если она возьмет, не берет. Ну, в общем, там он кораблик. Вон тот. Да, вот так. Ну да, здесь, кстати, у нас нормально. Здесь какие-то ребята, нудисты, вот эти всякие,
парочка вот влюбленная, я, кстати, знаю, такая, они там сексом любят заниматься. Ну да ладно. Не, имею в виду, что я их знаю, они меня не знают. Вот. Ну ладно. Да, на чем я там остановился? На Вагнере, да, то есть, по сути, там была с самого начала совершена ошибка, когда заводили Вагнер в СВО. То есть они до этого же оперировали в Африке только. Вот, надо было сразу, с самого начала сделать вот это подчинение их Минобороны, вообще говоря. Потому что, чтобы не возникало таких вот очень нелицеприятных, таких вот системных ошибок, конфликтов. Поэтому, ну не знаю, тоже про это все объяснял, что все кончилось-то чем? Вот мне там тоже начали объяснять, что а вот ЧВК, оно везде сейчас, везде работает. Ребят, ну вы вспомните, что было, когда все это улеглось немножко, и потом Путин выступал, и он в интервью прям четко сказал: у нас нету ЧВК, у нас нету закона, по которым бы они работали, поэтому у нас этого нету, все закрыто. Ну, насколько я понимаю, в Африке там какие-то там афро-российский корпус военный есть, который там непонятно, кто он по статусу на самом-то деле. Корпус, просто какое-то военное формирование или как. Ну еще у нас там спор вышел большой про наемничество и добровольчество. Ну, профессор по международному праву, он сказал, что там все трудно доказуемо, и в самом деле там не операционно, это как бы трудно доказать это наемничество, а не добровольчество. Поэтому, а я привел примеры очень простые, что там, ну, вот информация приходила, что из Колумбии в Украину прислали 11 тысяч наемников. Я объяснял, вот смотрите, берем случай, что в какой-то стране, там, формально, неформально, ну неформально, понятно, потому что наемничество, оно запрещено международным законодательством вообще. И это подтвердил профессор, кстати. То есть, если кто-то организует набор наемников уже, людей из другой страны, и потом их, соответственно, организует их приезд и так далее, и оплачивает их военную работу, то это называется наемничество. А когда человек частным образом из Америки, например, из идеологических побуждений решил приехать защищать Донбасс, это я уже себя повторяю прям слово в слово, то вот это и есть добровольчество вообще. Да, он будет получать такие же деньги, как бойцы СВО. Но он туда приехал по идейным причинам, а так как он там зачислен в подразделение, соответственно, он на равных должен получать жалования, которые там законом установлены. Поэтому все нормально в этом смысле. А где здесь размытие? Не, понятно, что профессор лучше понимает, и там в каких-то, там явно есть проблемы, конечно. Я понимаю, я просто вот на пальцах просто объясняю, что да, проблема есть, но есть случаи, когда все достаточно очевидно, и там, скажем так, нечего обсуждать. Поэтому западные нацисты, они явно используют наемничество. Вот вообще без проблем. Как бы, очевидно все. Поэтому, так, ладно, здесь с обоих сторон здесь идут как это, разные музыки, и люди идут. Вот, слева играет теплоход, справа там у кого-то колонка работает. Все. Так, ну, всем счастья, ребят, то есть мира. Скоро все закончится, и у нас будет мир. И нацисты сядут и забьются в свой дальний уголок. Все. Всем пока.